Я сегодня реализовал одну свою старую задумку. Это сенсор, который реагирует на постукивание по поверхности. Вот смотрите. Он срабатывает именно по постукиванию по этой поверхности. С трудом можно его заставить срабатывать здесь, но в целом датчик прикреплен снизу вот к этой поверхности. Находится он в такой вот маленькой круглой коробочке. Светодиод мелькает красным при каждом ударе, а свет включается при двойном ударе и выключается соответственно. Сделано это на микроконтроллере Atini 13. В качестве вибросенсора используется пьезодатчик. Такие металлические круглые штуковины в игрушках, которые вставляют, как правило. К ней припаян грузик, чтобы пластина вибрировала более сильно, как бы амплитуда, чтобы импульсов была более такой существенной. И, в общем-то, все. Пока никакой настройки там не делал, хотя на плате уже распаяна кнопочка, вот там есть кнопочка, но она сейчас ни на что не реагирует. Но вообще я планировал сделать калибровку по этой кнопочке, но пока в прошивке этого не реализовал. Но, в принципе, и так хорошо работает. Ложных срабатываний не замечено. Ну как, если вот тут двигать что-то, иногда можно заставить его тоже сработать. Кстати, вот по этой поверхности тоже срабатывает, в принципе. Там еще в чем прикол у этого датчика, ну, самого пьезо, что он колеблется только в одной плоскости, по одной оси. И получается, если по вертикальным поверхностям стучишь, то он уже хуже реагирует. Ну, потому что такая конструкция. Вот, я вообще хотел бы сделать это у себя на тумбочке возле кровати. Когда просыпаешься там или, не знаю, в любой ситуации. Лень тянуться до выключателя, хотя он там рядом, искать его на стене. Хотелось бы просто вслепую протянуть руку, похлопать по поверхности, чтобы свет включился. Но это сделать будет сложнее, потому что надо будет как-то сенсор завести на выключатель или делать какую-то беспроводную систему. А тогда что, к нему там батарейки крепить или что? Короче, пока у меня только это на этапе идеи. А вот это уже работает.